Ну, я могу сказать, что это было лучшее шоу в моей жизни. Но когда меня спрашивают: «Саша, с какими трудностями ты столкнулась?» Я им говорю: «Знаете, когда я шла по подиуму, и передо мной были акробаты и танцоры, я не знала, с какой стороны их обходить». И ты такой идешь с лицом, но внутри тебя говорит прекрасная маленькая рыжая девочка: «Shit! Shit! Shit! Where?» Но все обошлось. Shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Знаете, столько плачущих дизайнеров я не видела никогда. Я сейчас работала на Graduation Fashion Show, и там работали дизайнеры, которые выпускались из разных университетов. Вроде бы каких-то 5 аутфитов. Ты надеваешь это и думаешь: боже, ну, неплохо. А человек стоит перед тобой и рыдает. У него трясутся руки, он поправляет на тебе воротник, он немножко поправляет волосы и говорит: ты не мог бы, пожалуйста, пожалуйста, надеть очки? Такой: да, конечно, только не плачь, все хорошо. И когда ты уже идешь по подиуму, ты думаешь только о том: вот сейчас я пройду, и этот дизайнер все продаст, потому что ты тоже начинаешь переживать. И за эту неделю Graduation и Fashion Show мы просто одна большая семья. Мама, прости. Ну, погоди. Ну, заяц, ну, погоди. Ну что, сегодня я участвую в шоу для Vivienne Westwood. Я провела с ней 4 дня, она знает мое имя. Я очень стресст, честно. Но, как мне сказал один мой друг, если ты стресст, значит, ты care about this and passionate. Это меня спасет. В общем, потрясающая работа, потому что сейчас я выбирала, что я надену на шоу, наверное, минут 40. Потому что получить комплимент от Vivienne Westwood — это, наверное, цель всей жизни. Вчера это произошло, позавчера тоже. Надеюсь, сегодня она тоже взглянет на меня и скажет: «Саша, you look amazing!» Я расплывусь в улыбке и буду счастлива. Мама! Мама! Still we kill, we rape each day. Blood being spilled in Ukraine. We complain when they immigrate to the UK. Oh no, there ain't enough space for you two kids and that suitcase. Who's to blame? Neck of the noose, noose flash, we're the new slaves. Who's to blame? Neck of the noose, noose flash, we're the new slaves. I say, who's to blame? Neck of the noose, noose flash, we're the new slaves. Okay, who's to blame? Neck of the noose, noose flash, we're the new slaves.
Do you feel our fabulous life?